Слышь? А, Вот оттуда. сейчас. Ты видишь нас? Угу. Хочу снять видео и показать, что здесь... Да, давайте. Сейчас. Ровный раскол. Что так не могут камни потрескаться. Ха, конечно, одинаково потрескались. Иди посмотри, как это реально. То, что ты говоришь. Каким образом они вот так потрескались квадратиками? Не может быть такого. Это кладка. Реальная кладка.